Энак сайдангачти. И откуда взялась здесь лоза любимая? Ха! Рамарчвенам могихвана акха. Ше ищиан. Шена. Ха! Шенха. Вена. Как обрадовала меня родимая. Слушай, сынок, я... Между прочим, в армии положено обращаться друг к другу по фамилии или по званию. Я старшина. Есть. Разрешите обратиться, товарищ старшина. Я вас слушаю. Дружок, дорогой, понимаешь, что сын у меня здесь. Я его ищу. Танкист он. Как фамилия? Махарашвили. Кудерть. Высокий такой, красивый. Состав? А? Я спрашиваю, рядовой или офицер? Лейтенант он. Нет, такого не знаю. Нет, а? Механизмы поворота отрегулированы. Разрешите проверить на ходу? Вылезай, сам быть, проверю. А может быть, он знает, а? Слышь, ты не знаешь, сына ищу я здесь. Ну? Танкист он. Как зовут? Махарашвили, Кудерть. Как? Кудерти, Махарашвили. Нет, такого не знаю. Нет, а? Нет. Красивый он такой, а? Мы все, отец, красивые. Да, правильно. Хорошо. Нет, старший лейтенант он. А? Не знаю. Нет такого. Нет. Ты что, с ума сошел? Лезешь под самую машину? Это я сошел с ума или ты сошел с ума? Что ты сделал? Слушай, это же виноград, не видишь? Что, что-то особенного? Щенок, ты! Как вы смеете? Смирно! Вы что, не подчиняетесь команде старшего? Серегин, ко мне! Убери этого старика, или я за себя не отвечаю! Я тебе покажу! Уходи отсюда. Подожди, слушай. Уходи, тебе говорят. Отойди, я тебе говорю. Уходи. Отойди! Ну, урепшан. Вот еще. Давай. Ребята! Иди сюда. Иди, я посмотри. Посмотри, он что ты наделал здесь. Посмотри. За что он человека ударил? Что ты сделал? Что? А? Не видишь, что здесь виноград? Что у тебя дороги нет, да? А ты видел, что они у нас делали? Это они делали. А ты? Что? Фашистом стал, да? Иди сюда. Вот немецкий мальчик. Иди. Стреляй. Стреляй. Скажешь тоже. Что я, фашист, что ли? А виноград тебе не жалко, да? Это же... Живой, слушай, ему не больно, да? Ты его не сажал, ты его не пахал.
Ты только виноград кушать любишь. Такой молодой, еще ни одно дерево не посадил. Такой сад портишь. Не стыдно тебе? Ну ладно, отец. Ты тоже лишнего на себя не бери. Тут война, а не парк культуры. Пошли, отец. Давай назад. Давай танк назад. Поехали, Саша. Давай назад.